последняя из тех, первая из этих, сливается и перемешивается и перекручивается, словно запутанная веревка. Между ними слишком маленькое расстояние, и в пространстве, и во времени, шаг и секунда, шаг и секунда. Конечно, можно принять за единицу измерения мощность автомобиля, размер жилплощади, зарплату, но это величины непостоянные, к тому же не имеющие власти над временем. Различия стираются. Остается однообразная череда одинаковых размытых серых физиономий на фоне ослепительно-белого холста. Не получается отделить и отличить бомжа от президента. Они сплелись в акте однополой любви не из чувства, а лишь по прихоти собрать себя в единое целое, отличное от остального. Но их усилия тщетны. Каждый слишком цепляется за свою зыбкую форму и завидует партнеру. В результате остаются двое, а не получается один. Периоды и интервалы все сокращаются, сокращаются, сокращаются. В скором времени мы получим одно бесформенное грязно-серое пятно. Но это не будет новая сущность. Просто некому уже будет всматриваться в него и искать отдельные серые точки. И жалеть, любить, учить, ненавидеть, хотеть или обманывать их. Но не Богу же этим заниматься.